Сейчас очень важный период для Грузии. Вы решаете, что будет дальше? Сюда придет Россия, или вы все таки продолжите евроинтеграцию? Как вы оцениваете вот этот момент, вот эти события для вашей жизни, для вашей страны? Не только я, я абсолютно ответственно за мои слова, и я могу сказать, что вся Грузия, протесты не только здесь, и не первый день, на протесты даже в тех местах, не только в больших городах, как Батуми или в Кутаисе, в таких местах, где вообще никогда не было протесты. Это говорит о том, что мы все понимаем, наши, что какой, не то, что какой будет будущее, что его вообще не будет. Не будет, потому что uh Все, что во время э, выборов происходило, как они вывесили э, фото э, э, из нашей Украины, из войны, разрушенные э, школы или церкви. И все это настолько раздражало моему народу, потому что все высказывали, что настолько это недостойно, настолько это унижение даже своего народа, чтобы использовать горе страны наших братьев и и все просто настолько все быстро происходило что и настолько агрессивно они себя вели что мы видим что у нас нету будущего и поэтому очень то есть как бы по драматургии мы все стараются чтобы это было как, как, как важнее, чтобы было мирно, и чтобы не было агрессии, чтобы, потому что никто ни у кого ничего не использует. Даже несмотря на то, что а, уже с сегодняшнего дня за неделю, за 8 дней задержали 400 человек, а, и из них 320 человек избито до полусмерти. И унижают, ломают прямо руки на ногах. Это, это же все методы агрессора. Это, это мы и видели, и видели в Украине, видим в Украине. И сейчас их видно здесь. Потому что невозможно. Это маленькая страна. Все равно мы узнали их не имена, кто этим занимается. Все равно мы знаем друг друга. И нету ни одного повода, чтобы нелегальное государство, которое, то есть правительство, которое признало себя, и кроме его никто не признает, его выбор не имеет права так относиться к своему народу. Когда нету ни малейшего как бы, инцидента, чтобы так как бы кто-то что-то нарушал. Машинисты, которые стреляют из воды, они все 16 человек уволились. Есть внутри еще разрушение такой системы. Уходят люди, внутри очень много сопротивления. Мне кажется, что если у них настолько агрессия, агрессия свободного выбора и того, что люди все мы хотим абсолютно европейские ценности, слово свобод свободное слово, что мне кажется, что они не защищают нас и не, не будут щадить, но мне кажется, что то, что происходит. Надеюсь, что э, этот протест принесет какой-то итог. И мои мои ощущения это это не то, что я увидела и поняла, это это такой-то боль внутри, когда ты понимаешь, что без причины, когда убивают, задерживают, но не убивают, слава богу. Но до смерти они, они, они делали все, чтобы сопротивляться. Но есть кадры, когда женщины стоят перед вот этой водометом, и невозможно это пережить и потом оценить и в словах передать. Это какой-то, не знаю, как будто это, это убийство родных. Вас очень хорошо понимаем, потому что мы пережили Майдан. И вот я, когда первый день начала тут работать, у меня прям какое-то дежавю. К сожалению, не могла, не, не было во время Майдана в Украине, но я, мы сделали первый концерт 1 апреля после Майдана. И я видела, что там происходило. И... Да, и вот эти перекрытые и фото, и люди, которые охраняли моего номера, я жила в гостиница в Украине, и зал Октябрьский, еще, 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 там был запах крови, и, и я это очень, очень четко помню, этот боль, очень, и это невозможно пережить, и очень желаю, чтобы не было такое. И все, абсолютно все, просто абсолютно, во-первых, мы видим, видим эти истории и Учим от, от этого и хотим, чтобы это не, не повторялось. И готовы, и настолько готовы. Вы увидите, что это европейская страна во всем в отношениях, как они любят свою страну, как они цивильно относятся ко всему друг другу. И, а, они, они не забывают свои, а, свою историю, которые и, и тех героев, которые а, жизнь отдали, отдали, отдали жизнь за, за, за эту страну за нашу страну. Так что здесь все, все, все готовы к тому, что идти дальше, строить прекрасную жизнь, учиться, и никто не хочет уезжать. Это прекрасная, чудесная страна. Поэтому я надеюсь, что э, тогда, как было в Майдане, тогда же это были люди Януковича, кто стрелял первым. Я надеюсь, что они не будут стрелять нас и надеюсь, что они они не начнут с нами э, воевать. Сама организация внутри, все друг друга знаем. Нам не нужно говорить или знать имя друг друга. Мы знаем, чем нужно помочь и от чего отдаляться и опасаться. Так что здесь душа, вот здесь душа. Вместе вот в отношении деятелей да. культуры задержаны много актеров, задержаны женщины, избитые женщины, избитые детей, задержан 4-летний мальчик, который... Он упал в обморок два раза, и все равно его запихнули в машине. Это было в Кутаисе. Мы не сможем их оставлять там, потому что раз это несправедливо, и не за что, за любовь и за Порву свободу, задержать своих людей, это несправедливо. Мы не имеем права их оставлять там. Здесь много молодежи. Вот это какая-то особенность этого протеста. Вы прям да. больше всего, да? Мы правильно подметили? Вы знаете, что раньше, когда были протесты, мы все говорили, что... Ну, не мы все, но все говорили, что... А где молодежи? Где, а где студенты? И, ну, это... И когда мы собирались, всегда они отдельно заходили, у них был свой как бы, они собирались возле университета, университет отсюда в километров четыре, и они вместе заходили флагами и какими-то громкими как бы, голосами. И самое важное, что они пришли и сказали, да, мы отвечаем за свою страну, да, мы знаем, что надо сделать, мы будем сопротивляться, мы берем все на себя. И это было настолько важная сила, сила, Знание о своей стране и и брать ответственность за свою страну – это важнейший процесс. И это молодежь, молодежь, которая не не делает ни одного, как бы, политическое заявление. Никто даже уже последние три дня не говорит, что мы семь часов собираемся возле парламента. Люди сами приходят. А мы знаем, что пока что-то не поменяется, будем сопротивляться, сколько может. А молодежь здесь это они они прямо как бы герои нашего сегодняшнего дня и лично для меня они я благодаря им надеюсь что-то хорошее вчера президент Зеленский вел санкции против пророссийских ваших чиновников как вы оцениваете это действие Украины любая любая поддержка любая любое как этот движение любое любое любой шаг, который нас приблизит к европейским ценностям и сообществам и поможет нам просто легко переодолеть эти сложности, конечно, мы будем благодарны. Все в Украине видели, как вы спели в Здесь первый или во второй день да, протестов? Почему именно эту песню вы спели? Мы все согласились того, что э, мы абсолютно сознательно понимаем, что наши герои в Украине воюют и за нас, и за наше будущее, и знак благодарности, э, знак э, поддержки друг друга. Черно наши аламаты. Спасибо вам, очень-очень.